Сегодня у нас на обзоре печь-камин Metabel Rhythm. И сразу скажем, это не просто печка, а настоящий центр притяжения в вашем доме. Смотришь на нее, стиль, разжигаешь, и даже не хочется уходить из комнаты. Большое панорамное стекло превращает дрова в настоящий домашний кинотеатр. Вес печи 93 кг, мощность 7 кВт. Это позволяет ей обеспечивать объем отапливаемого помещения до 140 кубических метров. Это делает ее идеальным решением для загородного дома. Топка выполнена из высококачественной стали, а внутри облицована шамотом, который мало того, что выдерживает большие температуры, так еще и позволяет дольше накапливать тепло печки. Печка оснащена большим панорамным керамическим стеклом, которое выдерживает температуру до 750 градусов. А также у нее есть система «Чистое стекло». Воздушная завеса создает барьер между горящими дровами внутри топки и стеклом, позволяя ему больше оставаться чистым. У печки 115 диаметр выхода дымохода. Его можно вывести как сверху, через крышу, так и сзади, вывести дымоход по стенке. Есть система вторичного дожига. Это делает горение не только более эффективным, но позволяет получать больше тепла с одной закладки дров. Грубо говоря, дров меньше, а тепла больше. Глубина камина 42 см. Ширина камина 54 см. Высота камина 89 см. Диаметр дымохода 115 мм. У камина есть возможность вывода дымохода через верх, либо через заднюю крышку. Расстояние от заднего края дымохода до стенки камина 5,5 см. Диагональ стекла 46 см. Глубина топки примерно 29,5 см. В нижней части кабины расположен зольный ящик для удобного обслуживания. В итоге Metabel Rhythm — это сочетание надежности, красивого дизайна и долговечности. Это не просто печка, это то самое, ради чего хочется возвращаться домой после тяжелого дня.